Видеозапись нафиг. Смотри. АМР. Бригада какая-то. Вот смотрите, что у батюшки приехал паровоз. Росгвардия. Сестры, вот смотрите, как у нас в нашей России здесь живет наш любимый батюшка Ионикий, к которому приезжают люди, ну, все знают, в общем, что говорить. Вот храм, где он служит, прекрасное место, да? Вот. А вот теперь смотрите к нам сюда, кто приехали. Машина Росгвардии, прокуратура. Сейчас идет обыск. Здесь вот они приехали по статье экстремист, хотят здесь по статье, значит, экстремизм там или какой еще. Вот сейчас происходит обыск здесь. Вот главный преступник здесь оказывается священник, священноархимандрит Ионикий. И вот наши доблестные все вот службы, конечно, приходится им здесь тоже участвовать в этом всем. Вот. Молодые красивые ребята вот стоят. А наши братья с иконами молятся, просят, чтобы Господь дал батюшке сил, здоровья. Все это сейчас перетерпеть. Сейчас там идет вот этот обыск какой-то, или что там идет, много людей там. Вот. Есть там адвокат. Поэтому смотрите на Россию, которая сегодня вот у нас. Святитель Николай, помоги. Как можно приехать к 80, сколько лет батюшке сейчас, уже 80 с чем, летнему батюшке, который болеет, вот, принимает людей на коляске уже без ноги. И вот эти пришли тут выставлять какая-то охрана, и в закрытом помещении идет, происходит обыск. Уже, кстати, он идет 4-й час где-то. Вот наша любящая современная Россия. И вот молодежь стоит, ничего не могут сказать. Они ничего им сказали, делать и все. Закрыт туда проход. И узнать мы ничего пока это уже не знаем, как и спросить. Вот полиция тоже здесь на страже какого-то закона, не знаем. Может... Вот уже воистину воскресе. Вот уже 5-й, уже начало 2-го, еще вот до сих пор проходят следственные действия. Вот. Батюшки, там закрыто все. Не пускают здесь еще полицейских, ничего. Полицейские стоят. Вот. Сестры все тут просто... Вот еще один сотрудник идет. Какой-то там сотрудник. С 7 утра вот это уже происходит. Сейчас узнать можно, там, как у батюшки здоровье? Можно узнать? Сейчас. Ну, спросите у батюшки, 4-й час там сидит, просто как здоровье у него. Как? Ну, хорошо. Нет, ну посмотреть на батюшку можно? Посмотреть можно сейчас на батюшку? Пройти можно? Пройти? Нет, там следственные действия идут. А как я посмотрю? Я не знаю, сказать посмотреть, не пройти. Но мне, я хочу просто... Закрыто все равно, закрыто изнутри, там не откроют. Нет, я позвоню, сейчас откроют. Ну, вас не пустят. Не туда. пустят? Нет. Ну, я позвоню просто, если вдруг они... О, слава богу, хоть. Вот. Я просто скажу, что я, ну, как здесь окормляюсь, может, что-нибудь... Да.
Представьте, какой батюшка сын. Нормально? А сейчас вы глядите, без Бога. Какая нищета. И она будет увеличиваться. Грех будет возрастать, ибо повелело небо, а земля только будет исполнять. Почему оно повелело? Да по грехам же нашим. Покаетесь, прибавлю дней ваших. Не покаетесь, уменьшуй то, что есть. Батюшка, а в ближайшее время, вот как вы думаете, что вообще Россию ждет, народ русский? Человечество себе уготовывает гибель саму себе. Будут бедствия по местам, это только, что мы видим сейчас из нам, это только начало, да еще и начало нельзя назвать. С каждым днем будет все больше и больше и больше. По местам. Завершить это моровая язва, повально. Сразу будут хоронить людей, а потом не в селах будут и хоронить. И города будут задыхаться в своем смраде. Вода будет уходить, наземная и подземная, с колоссальной скоростью. И не будет человека радовать. Эта жизнь будет на земле туго и уныние народов сказано. Народов, не народа русского, а народов всех. И драгоценности вот эти повыбрасываются и под печати, и под замки эти, в сейфы, поставлять воду и хлеб. Покуда приносится жертва, покуда служится литургия, покуда земля будет прозябать. Когда слуга проклятого явится и войдет в доверие народов, это будет проходить 1,5 года, а через 1,5 года закроют православный храм. Вот тогда и заключится небо, так как оно заключилось при Илии. Батюшка, можно еще вот вас спросить, а как вы думаете, руководство нашей страны, оно все-таки желает, чтобы народу стало лучше, или все-таки не будет этого? По нам правитель. Какие мы? Такой правитель. Неужели не будет этому конца и края? Будет. Когда Господь повернет время. Когда до горя, тогда все до Бога. Потому в тесноте уже жесткой уздой придем мы в церковь к Богу. Будут молиться те, кто и не думал молиться, и не пойдут, а побегут. Еще не пришло время немного. А после нынешнего руководителя-то будет еще кто-нибудь лучше, хуже? Не ожидайте лучшего, милые. Схиархимандрит Ионикий Чихачева, Ивановская область, сказал, что сейчас приближается Третья мировая война. В ней погибнет очень много народу. Он показал 5 пальцев и сказал, что из 5 пальцев только полмизинца останется в живых. Вторая мировая по сравнению с Третьей мировой была просто прелюдия. Сказал, что в это время будет беспредел, будет переворот власти, откроют тюрьмы и выйдут на волю 10 миллионов зэков. И будет страшная резня и безвластие. Некому будет народ защищать, и будут убивать за тарелку супа, и начнется страшное мародерство и людоедство. В городах будет очень трудно выжить, потому что это будут могильники. Магазины будут закрыты, денег не будет. Не будет электричества, тепла, воды. Поэтому тот, кто имеет свой дом в деревне, тот богатый человек. Он может натопить печку и посадить в огородину овощей. Было бы хорошо в домах жить не по одному, а общинками. Огораживаться кельями и молиться.
чтобы псалтырь в таких общинках читался 24 часа в сутки. Тогда только спасетесь и убережетесь от мародерства и резни. Молитвенный покров должен быть над вами всегда. Если есть ружье, то не сдавать его, а спрятать. Оно десятки жизней спасет. Ива дом спасет. Сказал точно, что будет царь православный, но не все до него доживут. Батюшка построил храм в честь царственных великомучеников и сказал, что к нему придет царь на литургию. Сказал, что как только просыпаетесь, так 50 раз призывайте ангела, хранителя и всех святых, чтобы защита была на весь день. Сказал, чтобы быть очень осторожными с пастырями, почти все волки в овечьих шкурах. Также батюшка сказал, что в этом году все начнется, потому что в этом году его должны убить, и он живет последний год. Что он примет мученический венец. Единицы останутся тех, кто не предаст Бога и не примет биометрию. ХТПТСДС Зоэра РУ 2917 Шархимандрит Айо. Все подробности в видео, а также проповедь. Молитесь от души. Не спешите, читайте немного, но пусть это будет от сердца. Матерь Божью больше призывайте на помощь. Прочитывайте 150 Богородиц в течение суток. Тогда все будет у вас складно, и особенно у ваших детей. Любите, молитесь, просите помощи у Царицы Небесной. Не опускайте ни одного дня без исполнения Богородицы Дево, радуйся. На десятки просите, прости всю жизнь мою и спаси семью мою. Каждый день пойте, читайте «Заступница усердная», Тропарь Казанской иконе Б.М. Навыкайте Иисусову молитву. Она уходит, а вы ворочите. Понуждайте себя. Иисусову молитву читайте со вниманием. Ее установил и заповедал сам Господь в прощальной беседе, идя на крестную смерть. А еще чего попросите во имя мое, аз сотворю. Это оружие, которого нет крепче ни на небе, ни на земле. Она записывается ангелом-хранителем по счету. В ней все Евангелие. Просите у Господа помощи и укрепления, и все приложится вам. Бога впереди ставьте. Перед началом всякого дела говори: Господи, благослови. Ангел-хранитель, помоги. Если кто спрашивает, сначала призовите ангела-хранителя, и верный, правильный ответ дадите. Если в чем нужду имеете, просите Господа, молитесь: Господи, дай мне то, что на пользу. Разговаривайте с Господом, благодарите, славословьте. Чем больше будете спрашивать, тем все у вас будет складно. Молитесь: Господи, дай мне то, что полезно для спасения души моей. Ложитесь и поднимайтесь с Богом. Благодарите Господа, славословьте Его. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Молитесь: Господи, даруй мне молитву не только устами, но и сердцем. Господи, если Ты не спасешь, я не спасусь. Еще в постели с утра. Призывайте, читайте, молитесь ангелу-хранителю. 50 раз святый ангеле Божий, хранителю мой, моли Бога о мне. На десятке. Святый ангеле Божий, хранителю мой, наставь и вразуми меня. В этот день плохой человек не подойдет. Нужное слово вовремя скажите. В обществе желанны будете. Если вам соврут, то увидите. Правило займет 3-5 минут. На всяком месте сначала призывайте ангела-хранителя. Ангел-хранитель, наставь, вразуми, как поступить.